Такие, как вы сейчас видите с борта теплохода, окруженные амфитеатром город. Они кричали «Ялос», в переводе «берег». Отсюда и пошло название нашего города. Ялоса, Ялос, берег. Чуть дальше по курсу теплохода второй Ялтинский холм, называется он Тарсан. На вершину ведет подвесная канатная дорога, у основания золотом блестят купола собора Александра Невского. Ну а справа борта теплохода поворачивает голову белоснежный Ялтинский маяк. Заметили у основания пушка? Вот многих интересует, палит ли она хоть когда-нибудь. На самом деле нет, конечно, она бутафорская. Была подарена Ялтинской киностудии морскому торговому порту после того, как закончились съемки фильма «Дети капитана Гранта». Но оставайтесь по традиции, в средние века было принято рядом с каждым маяком обязательно ставить пушку или вешать туманный колокол. Для того, чтобы во время тумана звуковым сигналом предупредить моряков о приближающихся берегах. Ну а корень мола, тоже с правого борта, упирается в третий Ялтинский холм. Жители его называют Поликуровский. Поле много, кур крепостей или строений. Трудно сказать, о каких крепостях идет речь. Археологические раскопки не производятся, плотная городская застройка. Но вот само название указывает на то, что город наш начинался именно отсюда. И вот там, где сейчас здание морского вокзала, это здание с колоннами, темно-вишневая крыша отеля «Престоль» и порт Ялта,